omtv.ua про головне. Неприятная, конечно, новость неприятная. В Ураг этим пользуется, но как об этом не говорить? Как об этом не говорить? Слава Богу, что подняли эту тему. Потому что, опять же, вранье идет, вранье с мест. Пишут, все хорошо, укомплектовано и так далее. Оказывается, не укомплектован, оказывается, раненые. Ребята их вытаскивают, чтобы доукомплектоваться. Под суд надо таких командиров, которые на брехне строят свои карьеры. Подонки, которых надо сажать. Даже несмотря за их какие-то регалии и так далее. У меня выходил интервью с... Ну, не интервью, это был репортаж с передовой под Северодонецком под заголовком «Аптия Лаудина» в двоеточие «Мы воины Христа». Я считаю, очень нужное назначение и достойное. Но согласиться с прогнозом Аптия Ароновича я не могу по, наверное, двум причинам. Во-первых, я не могу строить прогнозы, не зная, чем закончится операция достижением да. цели чем она закончится вот Татьяна спрашивает тоже куда и зачем мы идем вот я не знаю чем чем она закончится то есть она должна закончиться освобождением Донбасса или она должна закончиться освобождением наших оккупированных территорий Херсон Запорожье да. да или или она должна закончиться взятием Одессы потому а что Одессу фигурация. надо брать чтобы отрезать значит от моря Украину и надо Николаев брать, но до Одессы 20 с лишним водных преград, как их форсировать, я не представляю, вот, поэтому как, как можно говорить о сроках или надо парад на Крещатике провести вот, это совершенно разные сроки, да, для этих целей еще демилитаризация, денцификация ну да, да целый, ну это уже, да. ладно, демилитаризация а денацификация — это когда уже сели за стол переговоров, взяв что надо. Непонятно, с кем и, садиться, и ну уже капитуляцию, когда подпишут капитуляцию, Путинский может может подписывать, может подписывать. Вот. Поэтому я не, не умею делать прогнозы, когда непонятно на какую цель делать прогнозы. Вот это раз и два, как стало понятно из, в очередной раз из сегодняшнего заявления Владимира Путина, мы не будем вести переговоры с Украиной. И мы не будем вести, ну, а понятно, что вести переговоры надо не с ними, а с их хозяевами. А вести переговоры с США мы тоже не будем до выборов. А выборы э, в США в ноябре, соответственно, до выборов мы в любом случае будем воевать. А там еще, пока там произойдет эта инаугурация и так далее, и так далее. Ну, в общем, и, и честно говоря, я не вижу предпосылок, чтобы до, да даже до конца осени нам выйти там, хотя бы на границе. Донецкой Народной Республики, да, чтобы полностью ее освободить, и Луганской Народной Республики. А нам еще, извините, санитарную зону в Харьковской области надо продолжать делать, потому что продолжает наносить удары противник по территории Белгородской области, по Белгороду, появляются новые у него типы поражений. Вот Татьяна тоже спрашивает, насколько дальнобойное есть вооружение у врага. но у него есть уже 300-километровые -300 атаки МС, да, это к Хаймарсам ракеты. У них есть авиаракеты на 500 километров. Это не значит, что они будут стрелять на 500 километров вгрупп, вглубь, территории России. Это значит, что они могут стрелять с далекого расстояния, до которого мы не, не достаем, допустим, средствами противовоздушной обороны. американцы правда, сказали, что они не разрешают бить по России глубже, чем на 100 километров Белгородской области, именно Белгородской, но вот, допустим, британцы никаких ограничений не давали, Для із своїх середств пораження спакриму розішелюжу, пане Іване. Маємо це ми вже вдруге за сьогоднішній ранок. Спускаємося в нашу резервну студію в укриття. Маємо знову масштабну повітряну тривогу. Також повітряна тривога була вночі, вся Україна, вся мапа була червоною. Давненько такого не було. Що би це мало означати? Росіяни підзбирали трохи виробили своїх ракет чи десь отримали якусь допомогу. Я думаю, тут скоріше йдеться мова про традиції російської, російського блефу і російської роботи з інформацією і пропаганди. Думаю, що таки дошкульними були удари українських сил оборони по російських базах в Воронежі, Дебальцево і в інших місцях. Там, де у них горіло, палало, і довго вибухало упродовж минулого тижня і на вихідних. Тому росіянам для того, щоб продемонструвати своєму населенню, що, мовляв, нічого не сталося. Що ми знаєте, як після кожних санкцій вони говорять, що санкції працюють на користь Росії, і відповідно вони стають тільки міцнішими, сильнішими і потужнішими. То в принципі можемо говорити, що це продовження, продовження такої політики. У росіян не стало набагато більше ракет, не стало набагато більше засобів враження. Більше того, все те, що зараз вибухає в Україні, руйнує українські міста і вбиває українських людей. Ми бачимо, що воно практично з конвеєра піднімається в повітря, бо з запасами вже сутужно на Росії. Тому я так думаю, що це скоріш за все така демонстрація для власного населення. Те, що у нас знищення складів, ніяк на нас не вплинуло. Ось бачите, ми далі масштабно атакуємо Україну, і це звичайно демонстрація світу. Про здатність до тривалої війни намагання переконати світ в тому, що запаси вибухівки зброї в Росії не вичерпні, так власне, як вони працюють уже продовж тривалого часу. Я думаю, що це певною мірою таки пов'язано з тими українськими влучними ударами по російській логістиці і по складах росіяни, до речі. Розповідають якусь історію про те, що, начебто, якогось льотчика російського вербували українські спецслужби, щоб він переніс, перегнав в Україну бомбардувальник Ту-22 М3. Я тільки не знаю, чи з ядерними бомбами відразу. Я сподіваюся, що такі то... зразу і каже ядерними бомбами і каже, як будеш пролітати над Москвою, там парочку може скинути. Ну, словом не знаю наскільки це є правда. Ну, от, розказують, що ніби присякли попитку перегнати цей ту 22 А це означає, що українці, українська зовнішня розвитка, українські спецслужби таки працюють з російським сегментом. середовищем. ми маємо вдалий, вдалий прецедент з того, що перегнали в Україну вертоліт. Щоправда, у слід сказати, що після того ось таке зневажливе ставлення до своєї безпеки, людина, яка це зробила, привело до того, що її такі знищили російські спецслужби, притом на території західних держав, що створило ще Додаткові проблеми для російських спецслужб зараз. Я сподіваюся, що західні держави на таку ініціативу на такі ініціативи на своїй території звичайно ж даватимуть гідну і відчутну для росіян відповіді. Сподіваюсь, що вона вже дана разом з тим. Робота з того, щоб росіяни, які дбають про своє майбутнє, а можливо, десь за великим рахунком і про майбутнє своєї країни. чтобы они робили кроки на встречу поразки, поразки Путинского, Российского. Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому э, уничтожать их в местах базирования одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие. Про... Вы вот так вот про БРОС сказали, уничтожать их в местах базирования, уничтожать на натовских аэродромах? В том числе на, на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель... Э, как же его, ВВС говорил о том, что для ради сохранения количества F-16, часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши. А Вполне самолет задача. с топливным баком, выходит в зону, откуда он производит запуск дальнобойной ракеты. Производит, садится на территорию Украины, на аэродром подскока, 15 минут заправка и обратно возвращается, например, в Румынию. При этом все он действует под прицелом Вот этой разведки, которую мы сообщаем, подняли этом, мы говорю, самолеты. Места базирования, это Североатлантический альянс. Так точно.